про применение коэнзима и нашего IB5 случился совершенно даже необъяснимый случай, как реально работает наша продукция. Саша мой был у моей сестры в гостях, и это он как раз вот историю-то на Фейсбуке написал, кто читал. Лариса, сестра, встречалась с друзьями, перемерзла немного, утром перенервничала, не знаю, что сыграло роль, но они вечером сидели, смотрели фильм, и вот просто в секунду, ни с того, ни с сего, у нее буквально вот не в 3 ручья, а в 5 ручьев начался очень сильный насморк. Просто она меняла эти салфетки бумажные и говорит, вот течет буквально без остановки совершенно. Саша вспоминает про IB5, брызгает в 2 ноздри, и вот в эти же доли секунды насморк прекращается. Вот как он начался, так он прекратился. Но дальше происходит следующее. Она начинает буквально белеть, глаза закатываются, и она не может говорить, она еле-еле хрипит, что она не может дышать. И Саша говорит, вот просто вижу, что человек на моих глазах все, вот, ну, сознание теряет, и она пытается схватить воздух, и вообще ни туда, ни сюда, ни дыхания нету, ничего, и она буквально задыхается. Вот, и Саша говорит, я вспоминаю рассказ Марины Лавренюк про то, как она спасла в самолете женщину, которая уже посинела, которой там пытались в массаже делать все, что угодно. Женщина уже бездыханная сидит в своем кресле, и Марина ей под язык капает несколько капель коэнзима. Вот Саша говорит, я вспоминаю про этот случай, бегу срочно в чемодане, нахожу этот коэнзим. Сестра лежит уже на полу, уже вообще абсолютно бездыханная. Говорит, капаю ей под язык коэнзим. Проходит несколько там буквально минут. И Саша говорит, наверное, у меня было такое выражение лица. Говорит, я настолько испугался вот этой, ну, человек вот задыхается, лежит, и что делать? И говорит, у меня, наверное, было такое выражение лица, что сестра пришла в себя, и Саша задает вопрос, ну что, испугался? Вот, и вдвоем они сидят, вдвоем в шоке от того, как это тут же быстро, мгновенно сработало. Вот это я хочу подчеркнуть, как раз скорость работы нашей продукции, то, что оно попадает мгновенно тут же в клетки. Появился этот отек мгновенно. А какая причина этого была? То есть я так поняла, я дослушала, что это после того, как пшикнули IB5, и какой-то промежуток времени и получился этот отек? Или как это получилось? Нет, оно начиналось и развивалось все сразу. То есть, когда у нее пошел этот насморк очень сильный, у нее уже одновременно начало дыхание, ну, как бы спирать. То есть, и это не был отек. Это, да, спазм. Это был просто спазм, когда человек не может ни вдохнуть, ни выдохнуть. То есть это не IB5 послужило этому, а начало было одновременно сразу. Просто благодаря IB5 насморк тут же сразу прошел, хотя это даже насморком нельзя назвать, потому что это просто лилось все буквально. Вот. И сразу же этот спазм, ну, более ярко выраженный получился. Ну, у меня одна знакомая, я стала рассказывать, она говорит, что, ну, так это же аллергия. Не, она говорит, а что же она такого съела, что у нее такая аллергия появилась? Мне тогда не дошло ей ответить, а потом я вспомнила, вот как и Людмила Ткачук, и Галина Костина рассказывают, когда вот эти прямые вопросы-ответы, люди говорят, что вот возможно аллергия. Она говорит, где вы видели, чтобы за считанные минуты без дополнительных каких-то антигистаминных препаратов аллергия проходила. То есть это не аллергия как раз. Да. Спасибо большое. Просто чего я спрашиваю, у меня у сына все детство, где-то с 4 лет было как бронхоспазм такой, он закашливался, и у него начинался сразу астматический кашель, и он не мог дышать. И вот была уже одна поездка по футболу, я ездила с ним,
тоже, то есть у него на стрессе он начинает задыхаться. И дома-то есть небулайзер, и Венталин тот же, а вот сейчас он просится опять ехать, и я боюсь его отпускать, потому что, ну, понятно, что небулайзер он с собой не возьмет, и если есть такая возможность вот так купировать препаратами, вот поэтому я интересуюсь. Благодарю. Надо брать коэнзим. Кстати, Марина Лавренюк рассказывала, как ее муж Виктор, куда-то они высоко очень в горы поднимались на машине, и сзади он вез женщину пожилую. Как-то так получилось, что она не позавтракала. Ну, какой-то, опять-таки, может, Боженька посылает действительно случаи для того, чтобы человек вот просто увидел, как мгновенно эта продукция работает. И эта женщина стала тоже, вот только я уже давненько эту историю слушала, она, по-моему, потеряла уже сознание в машине у него. И он говорит, это горный серпантин, не соображаешь, как остановиться на этом серпантине. И говорит, я в стекло это вижу, что она потеряла сознание. Уже не помню, где он остановился. Он говорит, у меня всегда тоже при себе есть коэнзим. Говорит, капаю ей, и она приходит в себя. А это уже непритомне тіло було, по-українськи, як можна сказати. Так что, наверное, коэнзим, ребята, реально вот всегда, особенно в таких случаях, если случаются эти астматические компоненты и так далее, то просто нужно иметь при себе коэнзим. Ну, у меня в косметичке уже Конзим и Q10, то есть Конзим и AB5, это уже как обязательный. Да, вот